Здравствуйте, уважаемые студенты. Продолжаем лекции по курсу охраны труда и безопасной жизнедеятельности. Тема лекции – чрезвычайные ситуации природного и техногенного характера. Целью лекции является ознакомление с чрезвычайными ситуациями природного и техногенного характера. План лекции – общие понятия о чрезвычайных ситуациях, классификация чрезвычайных ситуаций и чрезвычайные ситуации, возможные на территории Республики Казахстан. Тысячелетняя практика жизнедеятельности человека свидетельствует о том, что ни в одном виде деятельности невозможно достичь абсолютной безопасности. Следовательно, любая деятельность потенциально опасна. Чрезвычайные ситуации, от каких бы причин они ни возникали, отрицательно воздействуют на природу и человека. Чрезвычайная ситуация – это обстановка на определенной территории, сложившаяся в результате аварии, пожара, вредного воздействия, опасных производственных факторов, опасного природного явления, катастрофы, стихийного или иного бедствия, которые могут повлечь или повлекли за собой человеческие жертвы, вред здоровью людей или окружающей среде, значительный материальный ущерб и нарушение условий жизнедеятельности людей. Под чрезвычайными ситуациями техногенного характера подразумеваются чрезвычайные ситуации, вызванные вредным воздействием опасных производственных факторов, транспортными и другими авариями, пожарами, авариями с выбросами сильнодействующих ядовитых, радиоактивных, биологически опасных веществ, внезапным обрушением зданий и сооружений, авариями на электроэнергетических, коммуникационных системах жизнеобеспечения. К чрезвычайным ситуациям природного характера относятся чрезвычайные ситуации, вызванные стихийными бедствиями, землетрясениями, селями, лавинами, наводнениями, природными пожарами, эпидемиями, поражением сельскохозяйственных растений и лесов, болезнями и вредителями. Основные причины возникновения чрезвычайных ситуаций можно разделить на внутренние и внешние. К внутренним причинам относятся сложность технологий, недостаточная квалификация персонала, проектно-конструкторские недоработки, физический и моральный износ применяемого оборудования, низкая трудовая и технологическая дисциплина. К внешним причинам можно отнести стихийные бедствия, неожиданное прекращение подачи электроэнергии, газотехнологических продуктов, терроризм и войны. Чрезвычайные ситуации могут произойти при наличии источника риска, которым может являться давление, взрывчатые вещества, радиоактивные вещества, действие факторов риска, выброс газа, взрыв, возгорание и нахождение в очагах поражения людей, сельскохозяйственных животных и угодий. Анализ причин и хода развития чрезвычайных ситуаций различного характера выявил их общую черту – стадийность. В развитии чрезвычайной ситуации любого вида можно выделить
Следующие 4 характерные стадии. Первая стадия – это накопление факторов риска, приводящих к аварии. Стадия зарождения чрезвычайной ситуации, которая может длиться часы, дни, месяцы или годы. Следующая стадия – инициирование чрезвычайного события, своего рода пусковой механизм чрезвычайного события. В этой стадии фактор риска достигает состояния, когда уже в силу различных причин невозможно сдержать их внешние проявления. Третья стадия, процесс самого чрезвычайного события, происходит высвобождение энергии или вещества от фактора риска, и начинается их воздействие на людей или окружающую среду. Продолжительность этого процесса и его последствия трудно прогнозировать из-за сложности ситуации и невозможности объективной оценки обстановки. И последняя стадия, стадия задухания. Это локализация источника опасности чрезвычайной ситуации для полной ликвидации ее прямых и косвенных последствий. Может начаться практически в момент возникновения процесса чрезвычайного события и длиться в течение нескольких часов, дней, месяцев, годов или десятилетий. Чрезвычайная ситуация может возникнуть в результате аварии, катастрофы или стихийного бедствия. Авария – это повреждение технического устройства, машины, оборудования, здания или сооружения, которое на промышленных предприятиях зачастую сопровождается пожарами, взрывами, обрушениями, выбросом или розливом сильнодействующих ядовитых веществ. Эти происшествия незначительны и обычно происходят без человеческих жертв. Катастрофа – это событие с трагическими последствиями. Это крупная авария с гибелью людей. Различает следующие виды катастроф. Экологическая катастрофа, стихийное бедствие, крупная производственная транспортная авария, приводящая к чрезвычайно неблагоприятным изменениям в сфере обитания и массовому поражению флоры, фауны, почвы, воздушной среды и природы в целом. Производственная или транспортная катастрофа, крупная авария, повлекшая за собой человеческие жертвы и значительный материальный ущерб. Техногенная катастрофа, внезапное, непредусмотренное высвобождение механической, химической, термической, радиационной или иной энергии. Стихийные бедствия – это опасные явления или процессы геофизического, геологического, гидрогеологического, атмосферного и другого происхождения в таких масштабах, при которых возникают катастрофические ситуации, характеризующиеся внезапным нарушением жизнедеятельности и гибелью людей, разрушением, уничтожением материальных ценностей. Чрезвычайные ситуации классифицируются по 3 основным признакам: характеру или сфере возникновения источника чрезвычайной ситуации, ведомственной принадлежности чрезвычайной ситуации, масштабу, зону чрезвычайной ситуации и возможных последствиях, а также силах и средствах, привлекаемых для ее ликвидации. Первый признак – характер возникновения чрезвычайной ситуации. По характеру возникновения чрезвычайной ситуации подразделяются на природные и техногенные чрезвычайные ситуации. Чрезвычайные ситуации природного характера – это чрезвычайные ситуации, вызванные стихийными бедствиями, землетрясениями, селями, лавинами, наводнениями и другими природными пожарами, эпидемиями, поражением сельскохозяйственных растений и лесов. Чрезвычайные ситуации природного характера угрожают жителям нашей планеты с начала цивилизации. Размер ущерба зависит от интенсивности природных катастроф, уровня развития общества и условий жизнедеятельности.
Чрезвычайные ситуации природного характера в последние годы имеют тенденции к росту. Активизируется деятельность, действия вулканов, учащаются случаи землетрясений, возрастает их разрушительная сила. Почти регулярными становятся наводнения, оползни вдоль рек в горных районах. Гололед и снежные заносы происходят в Казахстане ежегодно. К чрезвычайным ситуациям природного характера относятся геофизически опасные явления, землетрясения, извержения вулканов, геологически опасные явления, оползни, щели, лавины, обвалы, пыльные бури, эрозия, склоновой смыв. Метеорологические и агрометеорологически опасные явления, бури 9-11 баллов, ураганы 12-15 баллов, смерчи, торнадо, шквалы, вертикальные вихри, крупный град, сильный дождь, ливень, сильный туман, сильный снегопад, гололед, сильный мороз, сильная метель, жара, засуха. Морские гидрогеологически опасные явления. Это сильное колебание уровня моря, ранний ледяной покров, напор льдов, интенсивный дрейф льдов, непроходимый лед, отрыв прибрежных льдов. Гидрогеологически опасные явления. Высокие уровни вод, наводнения, половодья, паводки, заторы, низкие уровни вод. Природные пожары. Это лесные пожары, пожары степных, хлебных массивов, торфяные пожары, подземные пожары горючих ископаемых. Инфекционная заболеваемость людей, эпидемии. Это единичные случаи экзотических и особо опасных инфекционных заболеваний, групповые случаи опасных инфекционных заболеваний. Инфекционная заболеваемость животных – это единичные случаи особо опасных инфекционных заболеваний, инфекционные заболевания невыявленной этиологии. Поражение сельскохозяйственных растений и лесов болезнями и вредителями. Массовое распространение вредителей растений, болезни невыявленной этиологии. Все природные чрезвычайные ситуации подчиняются некоторым общим закономерностям. Для каждого вида чрезвычайной ситуации характерна определенная пространственная приуроченность. Чем больше интенсивность или мощность опасного природного явления, тем реже оно случается. Каждой чрезвычайной ситуации природного характера предшествуют некоторые специфические признаки, так называемые предвестники. При всей неожиданности той или иной природной чрезвычайной ситуации ее проявление может быть предсказано. Во многих случаях могут быть предусмотрены пассивные и активные защитные мероприятия от природных опасностей. В настоящее время масштабы использования природных ресурсов существенно возросли, в результате чего стали ощутимо проявляться черты глобального экологического кризиса. Соблюдение природного равновесия является важнейшим профилактическим фактором, учет которого позволит сократить число природных чрезвычайных ситуаций. Между всеми природными катастрофами существует взаимная связь. Наиболее тесная зависимость между землетрясениями и цунами. Землетрясения вызывают также пожары, взрывы газа, прорывы плотин. Чрезвычайные ситуации техногенного характера. Это чрезвычайные ситуации, вызванные вредным воздействием опасных производственных факторов, транспортными, другими авариями, пожарами, авариями с выбросами, с угрозой выброса сильнодействующих ядовитых, радиоактивных и иных опасных веществ, внезапное обрушение зданий, сооружений, аварии на коммуникациях, системах жизнеобеспечения. К чрезвычайным ситуациям техногенного характера относятся транспортные аварии, катастрофы, товарных поездов, пассажирских поездов, речных, морских, грузовых судов на магистральных трубопроводах, пожары и взрывы в зданиях, на коммуникациях и технологическом оборудовании промышленных объектов,
пожары или взрывы на транспорте, пожары, взрывы в зданиях и сооружениях жилого, социально-бытового, культурного назначения. Аварии с выбросом или угрозой выброса химически опасных веществ. Это аварии с выбросом или с угрозой выброса химически опасных веществ при их производстве, переработке, хранении и захоронении. Утрата источников химически опасных веществ, аварии с химическими боеприпасами. Аварии с выбросом или угрозой выброса сильнодействующих ядовитых веществ. Аварии с выбросом или угрозой выброса сильнодействующих ядовитых веществ на предприятиях при их производстве, применении, хранении, утрата сильнодействующих ядовитых веществ. Аварии с выбросом или угрозой выброса радиоактивных веществ. Аварии на атомных станциях, аварии транспортных средств и космических аппаратов с ядерными установками, аварии с ядерными боеприпасами в местах их хранения, эксплуатации или установки, утрата радиоактивных источников. Аварии с выбросом или угрозой выброса биологических опасных веществ. Аварии с выбросом или угрозой выброса биологически опасных веществ на предприятиях и в научно-исследовательских учреждениях, утрата биологически опасных веществ, внезапное обрушение зданий и сооружений, это обрушение элементов транспортных коммуникаций, обрушение производственных зданий и сооружений, обрушение зданий и сооружений жилого, социально-бытового, культурного назначения. Аварии на электроэнергетических системах, аварии на автономных электростанциях с долговременным перерывом электроснабжения всех потребителей, выход из строя транспортных электроконтактных сетей, аварии на коммунальных сетях жизнеобеспечения, аварии в канализационных системах с массовым выбросом загрязняющих веществ, аварии на тепловых сетях в холодное время года, аварии в системах снабжения населения питьевой водой, аварии на коммунальных газопроводах, аварии на очистных сооружениях, сточных вод промышленных предприятий с массовым выбросом загрязняющих веществ, аварии на очистных сооружениях промышленных газов с массовым выбросом загрязняющих веществ и гидродинамические аварии, прорывы плотин, дам, шлюзов с образованием волн прорыва и катастрофическим затоплением, прорывы плотин с образованием паводка. Анализируя квалификацию чрезвычайных ситуаций по сфере возникновения, следует отметить, транспортные аварии и катастрофы могут быть различными, авиационные катастрофы, влекущие за собой значительное количество человеческих жертв. Они, как правило, требуют поисковых аварийно-спасательных работ. Несмотря на принимаемые меры, не уменьшается количество аварий и катастроф на воздушном транспорте. К тяжелым последствиям приводит разрушение отдельных конструкций самолета, отказ двигателя, нарушение систем управления, электропитания, связи, низкое качество топлива и плохое пилотирование. Аварии и крушения поездов на железнодорожном транспорте, взрывы и проявления агрессивных свойств перевозимых грузов. В этих случаях наблюдается не только разрушение транспортных средств, гибель и увечья людей, но и загрязнение местности. Основные причины аварий и катастроф на железнодорожном транспорте – это неисправности пути, неисправности подвижного состава, неисправности средств сигнализации и блокировки, ошибки диспетчеров, невнимательность и халатность машинистов. И аварии на водных морских коммуникациях, сопровождающиеся значительными человеческими жертвами, загрязнением акваторий, портов и прибрежных территорий нефтепродуктами и сильнодействующими ядовитыми веществами. Большинство крупных аварий и катастроф на судах происходит под воздействием ураганов, штормов, туманов, льдов, а также по вине людей. Аварии на пожаро- и взрывоопасных объектах промышленных предприятий, где производятся, хранятся, транспортируются взрывоопасные продукты или продукты, приобретающие при определенных условиях способность к возгоранию или взрыву. По взрывной, взрывопожарной и пожарной опасности
Все объекты подразделяются на 5 категорий. Особенно опасные объекты, относящиеся к категориям А, Б, В. Категория А – это нефтеперерабатывающие заводы, химические предприятия, трубопроводы, склады нефтепродуктов. Категория Б – цеха приготовления и транспортировки угольной пыли, древесной муки, сахарной пудры. Категория В – лесопильные, деревообрабатывающие, столярные, лесопильные производства. Категория Г – склады и предприятия, связанные с переработкой и хранением несгораемых веществ в горячем состоянии, а также со сжиганием твердого, жидкого, газообразного топлива. И категория Д – склады и предприятия по хранению несгораемых веществ, материалов в холодном состоянии. К авариям на пожаро-взрывоопасных объектах относятся пожары с последующим взрывом газообразных или сжиженных углеводородных продуктов, топливно-воздушных смесей и других взрывоопасных веществ. К поражающим факторам аварии относятся воздушная ударная волна с образованием осколочных полей, тепловое световое излучение и, как следствие, загрязнение воздуха в очаге поражения угарным газом и отравляющими веществами. Окружающая природная среда часто загрязняется при авариях с выбросом радиоактивных веществ. К ним относятся аварии на атомных электростанциях с разрушением производственных помещений, инженерных сооружений и радиоактивным загрязнением территории за пределами санитарно-защитных зон, утечка радиоактивных газов на предприятиях ядерно-топливного цикла, аварии на ядерных судах, падение летательных аппаратов с ядерными энергетическими устройствами на борту с последующим радиоактивным загрязнением местности. В настоящее время практически любая отрасль хозяйства и науки использует радиоактивные вещества и источники ионизирующих излучений. К типовым радиационно опасным объектам следует отнести атомные станции, предприятия по изготовлению ядерного топлива, предприятия по переработке отработанного топлива и захоронению радиоактивных отходов, научно-исследовательские и проектные организации, имеющие ядерные реакторы, ядерные энергетические установки на транспорт. Радиационные аварии подразделяются на локальные нарушения в работе радиационно опасного объекта, при которых не произошел выход радиоактивных продуктов или ионизирующих излучений за предусмотренные границы оборудования, технологических систем, зданий и сооружений в количествах, превышающих установленные для нормальной эксплуатации предприятия значения. Местные – это нарушения в работе, которых произошел выход радиоактивных продуктов в пределах санитарно-защитной зоны в количествах, превышающих установленные нормы для данного предприятия. И общие – это нарушения в работе радиационно опасного объекта, при которых произошел выход радиоактивных продуктов за границы санитарно-защитной зоны в количествах, приводящих к радиоактивному загрязнению прилегающей территории и возможному облучению проживающего на ней населения выше установленной нормы. Возможные аварии на АЭС и других радиационно опасных объектах классифицируются по двум признакам: по типовым нарушениям нормальной эксплуатации и по характеру последствий для персонала, населения, окружающей среды. Защита персонала и населения состоит в заблаговременном зонировании территории вокруг радиационно опасных объектов. При этом устанавливаются следующие зоны. Зона экстренных мер защиты – это территория, на которой доза облучения всего тела за время формирования радиоактивного следа может превысить верхний предел, установленный для эвакуации. Зона предупредительных мероприятий – территория, на которой доза облучения всего тела за время формирования радиоактивного следа или доза облучения внутренних органов может превысить верхний предел, установленный для укрытия и йодной профилактики. И зона ограничений – это территория, на которой доза облучения всего тела или отдельных его органов за год может превысить нижний предел для потребления.
пищевых продуктов. Зона вводится по решению государственных органов. Аварии с выбросом химических, сильнодействующих ядовитых веществ или бактериологических веществ сопровождаются групповым поражением обслуживающего персонала и населения на прилегающей к объекту территории. Такие аварии требуют проведения дегазационных, других специальных мероприятий на значительной территории. Безопасность функционирования химических предприятий зависит от физико-химических свойств сырья и продуктов, характера технологического процесса, конструкции, надежности оборудования, условия хранения и транспортировки, состояния контрольно-измерительных приборов и средств автоматизации, подготовленности и практических навыков персонала, эффективности средств противоаварийной защиты. Утечки химически опасных веществ происходят вследствие взрывов и разрушений резервуаров, технологических трубопроводов. Важнейшая характеристика этих веществ – токсичность, степень ядовитости, характеризующаяся пороговой концентрацией, пределом переносимости, смертельной концентрацией или смертельной дозой. По степени воздействия на организм подразделяются на 4 класса опасности: чрезвычайно опасные, высокоопасные, умеренно опасные и малоопасные. Классификация аварий – это объектовая авария, связанная с утечкой из технологического оборудования трубопроводов; местная авария, связанная с разрушением большой единичной емкости или целого склада сильнодействующего вещества. Облако достигает зоны жилой застройки, проводится эвакуация из ближайших жилых зданий и другие соответствующие мероприятия. Региональная авария со значительным выбросом веществ и глобальная – это авария с полным разрушением всех хранилищ со сильнодействующими ядовитыми веществами на крупных химических опасных предприятиях. Ведомственная принадлежность чрезвычайных ситуаций. По ведомственной принадлежности чрезвычайные ситуации подразделяются на чрезвычайные ситуации в промышленности, чрезвычайные ситуации в строительстве, чрезвычайные ситуации на транспорте, чрезвычайные ситуации на транспортных коммуникациях, чрезвычайные ситуации в сельском хозяйстве, чрезвычайные ситуации в лесном хозяйстве, чрезвычайные ситуации в жилой и коммунально-бытовой сфере обслуживания населения. По масштабу зоны возможных последствий. Согласно постановлению правительства Республики Казахстан 2 июля 2014 года номер 756 об установлении классификации чрезвычайных ситуаций природно-техногенного характера, чрезвычайные ситуации по масштабу зоны возможных последствий и сил, привлекаемых для ликвидации последствий, делятся на объектовые, если в результате аварии, бедствия или катастрофы зона чрезвычайной ситуации не выходит за пределы территории объекта производственного или социального назначения и имеет одно или совокупность следующих последствий: гибель свыше 5, но не более 10 человек, нарушение условий жизнедеятельности свыше 50, но не более 100 человек, размер материального ущерба здоровью людей, окружающей среде составляет от 5 до 15 тысяч месячных расчетных показателей. К ликвидации последствий чрезвычайной ситуации привлекаются силы этого объекта. Местные, если в результате аварии, бедствия или катастрофы зона чрезвычайной ситуации вышла за пределы территории объекта производственного или социального назначения, но не выходит за пределы 2 районов области, имеет одно или совокупность следующих последствий: гибель свыше 10, но не более 50 человек, нарушение условий жизнедеятельности свыше 100, но не более 500 человек, размер материального ущерба составляет от 15 до 100 тысяч месячных расчетных показателей. К ликвидации последствий чрезвычайной ситуации привлекаются силы этого района, а также при необходимости воинские части гражданской обороны. Региональные. Если в результате аварии, бедствия или катастрофы зона чрезвычайной ситуации охватывает территории не менее 3 районов одной области, либо чрезвычайная ситуация происходит на территории 2 областей Республики Казахстан,
и имеет следующие последствия. Гибель свыше 50, но не более 200 человек, нарушение условий жизнедеятельности свыше 500, но не более 1500 человек, размер материального ущерба от 100 до 200 тысяч месячных расчетных показателей, и к ликвидации последствий чрезвычайной ситуации привлекаются воинские части и все виды формирования гражданской обороны. Глобальные территории Республики Казахстан и сопредельные страны. Если в результате аварии, бедствия или катастрофы чрезвычайная ситуация происходит на территории 3 и более областей Республики Казахстан, либо захватывает территории сопредельных государств, и имеет следующие последствия. Гибель свыше 200 человек, нарушение условий жизнедеятельности свыше 1500 человек, размер материального ущерба составляет более 200 тысяч месячных расчетных показателей. К ликвидации последствий чрезвычайной ситуации на территории страны привлекаются все силы гражданской обороны, вооруженные силы и центральные исполнительные органы. Чрезвычайные ситуации возможны на территории Республики Казахстан. Для Республики Казахстан характерны практически все виды чрезвычайных ситуаций природного техногенного характера, за исключением таких ситуаций, как цунами, тайфуны и другие, связанные с катастрофическими явлениями океана. Чрезвычайные ситуации наносят экономике страны значительный материальный ущерб, влекут гибель людей. На территории Республики Казахстан возможно возникновение следующих стихийных бедствий: землетрясения, селевые потоки, снежные лавины, оползни, ураганы, наводнения, снежные заносы, пожары, засуха. Землетрясения – это подземные толчки, колебания земной поверхности, возникающие в результате внезапных смещений и разрывов в земной коре или верхней части мантии, передающиеся на большие расстояния в виде упругих колебаний. Землетрясение – одно из самых разрушительных видов стихийных бедствий, занимает первое место по экономическому ущербу, а также по числу погибших и травмированных людей. Ежегодно на земном шаре происходит до 100 тысяч землетрясений, но большинство из них слабые, фиксируются с помощью высокоточных приборов-сейсмографов. В Алмате и Алматинской области сейсмографами ежегодно фиксируется до 400 толчков земной поверхности. В Республике Казахстан в сейсмически опасном регионе находятся следующие области: Восточно-Казахстанская область, Алматинская область, Жамбылская область, Южно-Казахстанская область, Кызылординская область, Мангыстауская область. К сильным землетрясениям, происшедшим на территории Казахстана, относится Вернинское землетрясение 1887 года. Погибло 329 человек, ущерб 2,5 миллиона рублей. Чилийское землетрясение 1889 года. Погибло 24 человека, разрушено около 3000 построек. Хеминское землетрясение 1911 года. Погибло 540 человек, ущерб порядка 1,5 миллиона рублей. Зайсанское землетрясение 1990 года. Разрушено около 9 тысяч домов, без крова осталось 36 тысяч человек. Ущерб оценивается около 300 миллионов рублей. Луговское землетрясение 2003 года. Повреждения получили 7400 жилых домов, 18 объектов образования, 7 объектов здравоохранения. Осталось без крова 21 тысяча человек, пострадало 29 человек, из них 3 погибло. Материальный ущерб более 15 миллиардов тенге. Сели. Сели – это бурный водогрязекаменный горный поток. В отличие от обычных потоков, сели движутся не непрерывно, а отдельными волнами со скоростью 10 метров в секунду и более. Продолжительность воздействия их обычно от 1 до 3 часов, иногда до 10 часов. Высота переднего фронта селевой волны достигает 20-25 метров. Плотность селя до 2 тонн на метр кубический.
Причины образования селевых потоков: прорывы ледниковых вод и озер, продолжительные ливни, катастрофические землетрясения, бурное таяние ледников, снегов, обрушение в русло рек большого количества рыхлых обломочных материалов. По активности и мощности селевых проявлений Казахстан занимает одно из первых мест в бывшем СНГ. Около 25% предгорной горной местности республики являются зонами формирования и разрушительного воздействия этого опасного процесса. В Казахстане имеется более 2700 ледников, около 600 опасных высокогорных озер, 6000 очагов селеобразования. В горах Заилийского, Джунгарского Алтая, Каратау, Тарбагатая располагается около 300 селевых бассейнов. Имели место такие катастрофические сели, которые произошли на территории Казахстана. Алматинский в 1921 году погибло более 500 человек. Далее 550-й, 56-й год, 1973 год, когда погибло 30 человек. 1977 год, 1999 год, 2006 год. Тикилийский в 1958 и в 1959 году, при котором погибло 49 человек. Исыкский в 1958-1963 году погибло более 200 человек. Талгарский в 1993 году. Шаманкунский в 1988 году погибло 19 человек. Признаками непосредственной и близкой угрозы селевого потока является возникновение верховьев селеопасных водотоков, сильного гула, перекрывающего все остальные шумы, сотрясение почвы от ударов переносимых селем камней, помутнение воды, резкое падение уровня воды в реках, появление облака пыли, сопровождающего сил. Оползни – это скользящее смещение горных пород вниз по склону под действием силы тяжести. Оползни возникает на каком-либо участке склона или откоса вследствие нарушения равновесия из-за влияния течения рек, выветривания или переувлажнения грунта атмосферными осадками, подземных вод, сейсмических толчков и хозяйственной деятельности человека. Всего на территории Республики Казахстан выявлено 106 оползнеопасных участков, которые угрожают 500 объектам, населенным пунктам, коммуникациям, отдельным строениям и более 2600 жителей. На Алматинскую область приходится 98% от общей площади оползнеопасных территорий в целом по республике. В Алматинскую область за период с 13 марта по 10 июня 2004 года произошло 28 оползневых явлений различного масштаба, от нескольких сотен до миллиона кубометров грязевой массы. В двух случаях привели к гибели людей, число погибших составило 31 человек. Снежные лавины. Быстрый сход снежных масс по горному склону, связанный с нарушением устойчивости их залегания. Лавины сходят на горных склонах с крутизной от 20 до 60 градусов. Возникновение снежных лавин возможно во всех горных районах, где устанавливается устойчивый снежный покров. В Казахстане 95 тысяч квадратных километров горных территорий от Алтая до Тянь-Шаня подвержены лавинной опасности. Они встречаются на Алтае, на хребтах Тарбагатая, Джунгарском Алатау, Заилийском Алатау, Таласском Алатау и входят в состав Восточно-Казахстанской, Алматинской, Жамбыльской, Южно-Казахстанской областей. Наводнение. Это значительное затопление местности в результате подъема уровня воды в реке, озере или море. Причинами наводнений являются сильные затяжные ливневые дожди, интенсивное таяние снегов, ледников, речные паводки, разрушение в результате землетрясения или аварии дамб, плотин. К особому типу относятся наводнения, вызываемые ветровым нагоном воды в реках, озерах, морях. В Казахстане ветровые нагоны воды имеют место на Каспии и Балхаше.
Снежные заносы возникают в результате обильных снегопадов, метелей, которые могут продолжаться от нескольких часов до нескольких суток, приводят к нарушению жизнедеятельности, гибели людей, животных, уничтожению материальных ценностей. Рекордсменом по интенсивности и количеству осадков при снегопадах являются предгорные горные районы Южно-Казахстанской области. Исключительно сильные снегопады отмечаются в Восточно-Казахстанской области. В верховьях реки Ульбы на высоте более 2000 метров находится полюс снежности Казахстана, где максимальная высота снежного покрова достигает 8 метров. На следующих слайдах приведены контрольные вопросы для самостоятельной подготовки и список рекомендуемой литературы.